Маленькая, заросшая шерстью черная собачка шла по снегу, аккуратно переставляя слишком тонкие лапы. Прохожие на грязную собачку с залысинами на шерсти смотрели с пренебрежением, стараясь обходить ее стороной. Что случилось с шерстью животного, было непонятно. Возможно, это следствие болезни, а может, чьей-то злой шутки. Одна девушка не стала проходить мимо, а остановилась и подозвала собачку. Малышка оказалась очень доверчивой и сразу же подошла к человеку. Полина, так зовут девушку, подумала, что малышка потерялась, поэтому сделала несколько фото и разместила их в местных группах в соцсетях. За несколько дней отклика на посты девушки не последовало, а значит, на улице собачка оказалась не случайно. Когда я увидела пост Полины, мне стало очень жалко собачку, которая явно не была приспособлена к жизни на улице, да еще и в морозы. Я позвонила Полине, и она пообещала набрать меня, если увидит собаку еще раз. Неделю от Полины не было новостей, а затем она позвонила и сказала, что собака вновь появилась в ее районе. Правда, за последние дни она стала выглядеть еще хуже. На передержке у нас места не было, разве только в вольере на улице, но такие условия явно не подходили для малышки. Я договорилась с Полиной, что она немного поддержит собаку у себя и отвезет ее к ветеринару. Я же возьму на себя оплату лечения и начну искать место для малышки. Ветеринар не нашел серьезных проблем со здоровьем, то оказалось замечательной новостью. В клинике собачка согрелась и даже начала улыбаться окружающим, словно пытаясь отблагодарить их за спасение. Врач определил, что девочке всего около 2 лет, также ей состригли шерсть, поскольку по-другому избавиться от колтунов не представлялось возможным. Установить породу не удалось, но малышка похожа на помесь терьера и балонки, возможно, с примесями спаниеля. Полина назвала свою подопечную Чебурашкой. Она говорит, что малышка необычайно умная и добрая, любит людей и отличается хорошим поведением и дома, и на прогулках. Чебурашка всегда ждет прогулку, быстро привыкла к поводку, она рада вниманию и даже минимальному комфорту, ведь уже 2 недели она живет на подстилке в коридоре, поскольку взять ее в свою квартиру Полина не может.